Это утро для жителей Краснодара началось непривычно рано. Людей заставил проснуться внезапно разбушевавшийся ураганный ветер. Он был такой силы, что сносил все на своем пути. Припаркованные автомобили, газовые трубы и крыши домов. Многие краснодарцы сначала даже не понимали, что произошло, так как не решались выходить на улицу. И только с рассветом оценили весь масштаб разгула стихии. Досталось и многоэтажке на улице Писателя Знаменского. Там сильного ветра не выдержала кирпичная стена балкона. А у нас ЧП после ветреной ночки. Посмотрите, ветром выбило балкон общий. Эта вся конструкция свалилась вниз на машину. К счастью, людей в тот момент возле дома не было и обошлось без пострадавших. Чего не скажешь о припаркованных автомобилях. Повреждены машины. Будьте осторожны, аккуратны. Во многих дворах шквалистый ветер вывернул с корнем десятки деревьев. Они с грохотом падали на землю, чудом никого не зацепив. А вот что натворил ураган на центральной улице города Красной. Страшно представить, что творилось здесь этой ночью, глядя на такие последствия. Эти деревья стихию не пережили. Стволы, которые сложно охватить руками, переломило словно спички. Весь удар от падения на себя приняли металлические опоры рядом стоящего магазина. И по городу это не единственный случай. У коммунальщиков сегодня настоящий аврал. Последствия ветра устраняют по всему городу. Разбирают разорванные крыши, пилят ветки, которые мешают свободно ходить по улицам. Стихия бушевала и в частном секторе. Здесь также больше всего досталось припаркованным автомобилям от падения веток и кусков шифера. Я не слышал, у меня окна на другую сторону. Позвонила соседка в 7 где-то утра, в начало 8-го. И сказала, что вот такое произошло. Я вышел, уже увидел все по факту. Ну, погнутые рейлинги, и там пластмассовая часть креплений расколота. Теперь погнута в креплениях крыша. Ураган оборвал и провода, из-за чего в некоторых районах наблюдались перебои с электричеством. Тысячи жителей остались без света и десятки без газоснабжения. Шквалистый ветер бушевал не только в краевой столице, но и по всему региону. Для жителей Туапсе утро тоже началось с поваленных деревьев и крыш. Листы шифера с домов раскидало по всей округе на десятки метров. Городские службы уже устранили последствия. Погоду в Сочи тоже нельзя назвать декабрьской. Вместе с ветром там разыгралась настоящая майская гроза со штормом. И, как следствие, разрушенные пляжи. Большая вода размыла и железнодорожные пути. На движение поездов это не повлияло. А вот в Анапе стихия бушует до сих пор. На смену шквалистому ветру пришел дождь с градом. По словам синоптиков Центра погоды ФОБОС, причина непогоды в крае – циклон Бенедикт, который пришел из Турции. Таких осадков не видели почти 70 лет. Последний раз порывистый ветер такой силы был зафиксирован в 2003 году. Татьяна Алексеева, Геннадий Шапошников, Кубань 24.